говоришь, что нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры и любви, когда же милость Божья изольется на жизнь мою и на мои пути. Ты одинок, печален, обессилен. Нет рядом близких, нет твоих родных. Они, быть может, идут дорогой в погибель, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно, не иначе. Терял ты много, меньше находил. Но Он с тобой был в долине плача и чудным образом оттуда вводил. Ты говоришь, так много испытаний, под силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий, и милость Господа над нами до небес. Он перевяжет раны, Он поможет и выведет из тьмы на свет, так как Господь никто любить не может. Пока что ночь, но близится рассвет. Придет тебе желаемая помощь, пройдут печали, скорбь и теснота. Господь с тобою, помочь тебе Он хочет. Ему так дорога твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе, не бойся, не унывай и не тоскуй душой. Не плачь, не огорчайся, не тревожься. В любой беде я рядом, я с тобой. К тебе протянута моя десница, к твоей душе простерты небеса. И пусть другие отвернули лица, но я, Господь, люблю, люблю тебя. Но почему не можешь ты поверить, запомнить и на сердце записать, что нет такой нужды на белом свете, которую бы я не смог понять? Ты говоришь, ничто не помогает. Но сколько-нибудь можешь, верь, проблем неразрешимых не бывает у Господа искупленных людей. О, если бы ты только знал, как больно видеть мне, как скорбит твоя душа. Ведь я купил тебя ценою крови, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебя ранил, тот меня коснулся. А кто помог, в том я живу. Не думай, что ты в вере обманулся, и нет конца страданию твоему. Когда ты плачешь, плачу я с тобою. Мне тяжело смотреть, как ты грустишь. Я слышу твой протест, твой слезный ропот и все, о чем другим ты говоришь. Ты все забыл, забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край, потом взывал ко мне, горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас тебя от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и скорби не заметит и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых дланей свою любовь великую к тебе? Хоть ты иногда упрям и непослушен, моя любовь не кончится, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончания дней. Ты драгоценен, как зеница ока. Я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога. Я возлюбил, я возлюбил. Лишь потерпи, смирись еще немного. Увидишь, я победу совершу. Я радость дам взамен тревогам. И мир святой дам сердцу твоему. Придет тебе желаемая помощь. Не унывай и не тоскуй, душа.
и помнить через всю жизнь, что твой Спаситель навеки вечно возлюбил тебя. Я проведу тебя через все страдания, и благодать с небес придет в твой дом, и ты пройдешь сквозь эти испытания и станешь золотом, очищенным огнем. Аминь.